Всем привет! Сегодня мы будем поставить будильник на телефоне Poco S40. Так, давайте сейчас зайдем в часы. Так, ставим таймер. Ну, давайте проверим через приложение часы и ставим будильник в 17:45. Так, давайте поставим. Зайдем, нажимаем на плюсик. Так, выбираем 17:45. Готово. Сохранить. Скоро сработает будильник. Удаляем все. Все. Скоро сработает будильник. Ну, я не знаю, как скоро сработает будильник. О, сработал будильник. Будильник на 17:45. Так. Да. Так, он сработал. Это значит, которые выключат будильники. Повтор, это значит, отложат на 10 минут. Ну, тогда я понял, что они выключают будильники на этих телефонах. Вот Pocophone F1, Pocophone F2 и Pocophone F3. Ну, я тогда не знаю, как выключать будильники на разных телефонах. Samsung, LG, iPhone, Oppo, Realme, Xiaomi, Huawei, Poco, Motorola, Nokia и другие. Так, все, выключаем будильник. Удаляем ненужный будильник. Так, все. Я удалил будильник. А теперь еще поставить таймер. Как уже долго ждет. О, 1 минута сработала. Вы не знаете, как? Это таймер. Я знаю, что это. Это таймер. Заглушить. Готово. Сработало. Готово.
А теперь все. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Так, всем пока.